Всем привет, вы на канале Польза.нет, меня зовут Саня и идет съемка не против солнца. Солнце бьет мне в глаза, в конце вы увидите, каким образом не может снимать данный смартфон против солнца. Сегодня мы будем обозревать Redmi Note 11s, и его особенность в том, что он уже начал продаваться на Алишке, сегодня открыта продажа. Помимо этого Redmi Note 11, 11 Pro, обзор на них уже был на канале, 11 Pro Plus тоже обзор был на канале, и на Redmi Note 11 простой глобальной версии будет еще обзор завтра. Разумеется, съемка ведется сразу на этот аппарат. В традиции моего канала ничего не меняется. Разрешение ни о чем, FPS ни о чем. Если вы про камеры, то они здесь красивые, но и только. Неплохой телефон внешне, мне он нравится. Если брать по внутрянке, это не полное дно. И если откровенно, я не знаю, сколько будет стоить этот бюджетник. Если это все будет в районе 130-140 долларов, однозначно рекомендую. В противном случае смотрите обзор, оценивайте сами. Это не флагман, это не субфлагман, это вот что-то, чтобы не лагало года полтора-два при несерьезных задачах. Напоминаю, меня зовут Саня, розыгрыш 5 Mi Band 6 серии ежемесячно. Смотрим. Всем привет, вы на канале Польза.нет, меня зовут Саня, и здесь только быстрые обзоры и долгие стримы. И сегодня очередной смартфон. Смартфоны я люблю, смартфоны я покупаю в безумном количестве просто для того, чтобы тестировать их по полной. Redmi Note 11s. Да, мы ждали разных редмиков, да, это все довольно такое из разряда очень похожего друг на друга, но что мы имеем здесь? Мы имеем здесь коробку, которая выглядит лучше, чем коробка у того же Samsung. Мы имеем здесь нулевое количество спеков, и по большому счету можно под барабанную дробь это дело вскрывать. Эмоции, надежда на чехол называется. Все это дело лоу-кост, чехла пока не вижу. Вижу документацию. Документация это тоже неплохо, но ждем все еще чехол. Дальше достаем смартфон, потом расскажу про его плюшки. Максимальная эконом-зарядка на 33 ватта. Не то чтобы мы закушались, но когда Xiaomi предлагает в своих аппаратах 120 ватт, пусть даже это а-ля премиальный сегмент, на 33 ты смотришь из разряда, ну хорошо, дали, спасибо. 90 Гц здесь экран, AMOLED Dot Display. Два спикера, это значит, у нас здесь есть стерео. Есть у нас камера на 108 мегапикселей, что является в принципе стандартным для Xiaomi, и там даже лоу-кост у них снимает неплохо. И медиатековский Helio G96. Это уже новый процессор, который пока мной был конкретно ни разу не юзан. Вскрываем черный смартфон с защитной пленкой, которую хочется снять, но снимать я, наверное, не буду. Или стоит? Давайте ваши ставки, господа. Если просто снимется, то сниму. Снимается просто. Буду аккуратный или неаккуратный, это не важно, потому что сама по себе пленка, но я бы не сказал, что супер. Здесь олеофобка. Кайф. В рамке сразу видим подбородок при загрузке. И из интересного Type-C понятно, два микрофона понятно, мини-джек есть, и инфракрасный порт есть, притом все это на верхней стороне. Камера выпирает стандартно для Xiaomi. У меня есть уже Xiaomi, получается, 11 серии. Русский язык сразу же в стоке на борту. Выбираем Россия, разумеется. Лоток прорезинен, можно запихивать карту памяти и две физические симки, плюс в карму к аппарату. В минус то, что, как вы заметили, чехла мы так и не нашли. И это уже начинает удивлять. Плюс заводская пленка не супер. 178 граммов. Толщина максимальная 11,3 это космос. Минимальная 8,2. Ширина девайса 72. И высота 159. Ничего не отличает его от других смартфонов. То есть, если мы берем Redmi Note 11 Pro, 11 Pro Plus и Redmi Note 11, вы видите, что они сделали. Они сделали камеру более выпирающую, чем в прошлых аппаратах. То есть, она основной модуль выпирает больше, более округлые углы, меньше толщина. И уровень премиальности, конечно, если честно, падает. Не будем никому об этом говорить, потому что это все китайские версии. Кто успел, тот и съел, поэтому смотрим. Розыгрыши море, читаем описание, какие сейчас актуальны. Постоянно это 5 Mi Band 6 серии, разыгрывается за лайк, подписку и комментарий к любому видео. Подписывайтесь с колоколом, а сегодня я расскажу вам о смартфоне Xiaomi Redmi Note 11s. С примерами видео, как всегда, но уже в центре Петербурга. На руках у меня глобальная версия данного смартфона. Поставляется он в трех цветовых решениях: черный, голубой,
светлый розовый. Рамка и тыльная часть выполнены из матового пластика. Дизайн обыкновенный, без лишних деталей, только основной модуль из блока камеры выпирает так жутковато, скажем прямо. В руке без чехла он скользкий, тыльная часть пачкается моментально, и пыль рядом с блоком камер собирается на раз-два. На корпусе расположена кнопка питания, качели регулировки громкости, разъем для зарядки USB Type-C, стандартно 2 микрофона, динамики, звучание здесь стерео, но, по моему мнению, динамик с верхней торцевой части играет хуже, чем на нижней части. Но в целом звучание неплохое. Dolby Atmos не завезли, и последнее — это прорезиненный слот на 2 сим-карты, карту памяти запихнуть сюда можно, ура! Но это бюджетник, что хотеть. Логично, что чем-то нужно брать. Вдобавок есть мини-джек, за что огромные плюсы, инфракрасный порт, все в лучшем виде. Летим дальше. Смарт оснащен дисплеем на 6,43 дюйма, AMOLED с разрешением 1080 на 2400 точек. Стандартно все, в общем. Матрица экрана абсолютно плоская, за что огромный плюс ей. Плотность пикселей довольно приличная для эконома, 409 ppi, это очень хорошо. При ярком освещении яркости лично мне слегка, правда, не хватает, что странно для AMOLED. Частота обновления экрана максимум 90 Гц, что для такого процессора неудивительно. DC-диминга в наличии нет, и это фейл, так что спасите ваши глаза вечерком. Да, нерадужные показатели, глаза устают только если долго пользоваться смартфоном, притом в вечернее время, не на максимальной яркости. Автояркость работает хорошо и подстраивается под освещение довольно точно. Под разными углами тон картинки не изменяется, Always On Display в наличии, но урезанный только на 10 секунд. Xiaomi в своем репертуаре, у них только у флагманов не урезаны AOT. Далее, мультитач берет, разумеется, все 10 пальцев, разблокировать экран можно при помощи отпечатка пальца, внедренного в кнопку питания и распознавания лица. По мне, кстати, сканер отпечатка пальцев кнопки питания — это самое лучшее решение всегда, потому что постоянно, какой бы ни был у вас супер телефон, при обновлениях, если у вас сканер отпечатка пальцев находится в экране, происходит стабильно какая-то беда раз в полгода. Сканер отпечатка пальца работает хорошо в кнопке питания, промахи 2 из 10, что для такого бюджетника неплохо, или 1 из 5. Распознавание лица срабатывает стабильно, подбородок внизу экрана в наличии приличных размеров. Летим дальше. Процессор MediaTek Helio G96 с техпроцессом 12 нанометров и 8 ядрами. Древненький он, несмотря на то, что это новинка, прям совсем. Максимальная тактовая частота 2 ГГц, графический процессор Mali G57 MC2. Я понимаю, вы сейчас мне напишите, что процессор-то новый, просто техпроцесс старый, и из старого техпроцесса нового мало чего можно выжать, вы же понимаете. Интерфейс MIUI 13 и Android 11 версии. Я думаю, вы догадываетесь, учитывая, что я рассказываю о Xiaomi-шном телефоне. Оперативная память в моем случае 8 ГБ, внутренняя память всего лишь на 128 ГБ. Скорее всего, будут варианты с менее жирным и более жирным количеством внутренней памяти, также по оперативе, но мы это увидим на старте продаж, то есть сегодня. Имеется поддержка двухдиапазонного Wi-Fi, звучание при звонках хорошее, запись вызова в стоке, но только с оповещения собеседника о начале записи разговора. Вибро не топорный, настроить можно виброотклик в 3 режима, либо вовсе отключить. NFC не поддерживается, это лютый фейл. Я не знаю, сколько этот телефон должен стоить, чтобы заинтересовать море пользователей, потому что люди, проживающие в России, крайне интересуются оплатой телефонов, и это подтверждает статистика, что мы любим, в отличие от тех же европейцев, платить через модули NFC. Это удобно, это выгодно и это быстро, самое главное. Плюс не надо наличку брать помимо телефона. GPS-тест на холодную показывает точность 1-2 метра при условии, что рядом есть высотки. Это неплохо. Стандартно, кстати, для данного типа процессора это один из плюсов Mediatek. Точность GPS. Обвес-то он у всех разный. Вот в этом смысле обвес хорош именно у этого типа процессора. Емкость аккумулятора 5000 мАч. В PC-марке выдал средний результат 8 часов 49 минут и осталось еще 20%. И тест я проводил на 90 Гц при максимальной яркости. Заряжается с 0 до 50 от родного адаптера питания за 27 минут, а полный цикл зарядки занял 1 час 3 минуты, что довольно быстро. За час игры в Genshin Impact улетает 32% заряда при 90 Гц на максимальной настройке графики, и на удивление играть можно, хоть и проскакивают фризы. На средних настройках графики играть уже куда комфортней. Беспроводной зарядки, разумеется, нет, но я же должен о ней сказать, и, разумеется, нет никакой заявленной защиты от влаги. Перейдем к тестам. Тротлинг-тест проходит максимально на 195 гипсов, в среднем 156 и минимально 120 гипсов на 100 головках при 30 минутах. И этот минимум, хочу отметить, почти как у Xiaomi 12 и 12 Pro. Посмотрите обзоры на канале. Да, эти смартфоны стоят, второй вариант, вообще почти $1000, но как-то он не блещет стабильностью с его геном 1. Geekbench 5 в сингл-коре 514, в мультикоре 1691. 3D Mark данный аппарат проходить отказывается. Самое время передать привет Xiaomi. Не зря, мне кажется, они делают так, чтобы мы не узнали результатов, правда? Хотя, может быть,
быть, постепенно все появится, как только появится в перечне данный аппарат, будет возможность протестировать. Данные Antutu не порадовали, хотя это лучше, чем у Realme 8i на том же процессоре, а именно 306 тысяч попугаев. Storage-тест показал 28 тысяч, стресс-тест прошел он, с какими результатами вы видите на экране. Летим дальше. Основной блок камер состоит из 4 модулей и одной LED-вспышки. Основная на 108 мегапикселей Samsung HM2, далее Sony IMX355 на 8 мегапикселей в паре с широкоугольным объективом и 2 затычки по 2 мегапикселя, макро и анализ глубины цвета. Запись видео с основного модуля доступна в максимальном разрешении 1080p 30 fps. Оптостаба, естественно, нет, но есть цифровой. Фронтальная камера здесь на 16 мегапикселей, максимальное разрешение для съемки видео такое же, как у основной, 1080p 30 fps. Короткие примеры вы сейчас увидите. 1080p 30 fps максимум, что может эта камера из хорошего. 1080p 60 fps максимум, что может камера Xiaomi 12 и Xiaomi 12 Pro, обзор на который уже есть на канале, который ужасный, у них запотевает основная камера, у них безумный тротлинг, но не об этом рассказ. Рассказ о том, что по большому счету на фронталке все... наверное, про них забыли. Почему? Потому что для инсты фронталка лучше у любого яблока, а Android, к сожалению, не может похвастаться качеством фото и видео. Поэтому они делают вот как-то так. По стабу, как вы видите, даже учитывая, что я двигаюсь, все хорошо. Если, допустим, встать, то все великолепно. Роллинг шаттер присутствует. Видно даже на телефоне. Давно его, кстати, не проверял. Странно, что Xiaomi-то программно это все дело не уничтожили. Иду сейчас снова по Мурино. Здесь немного темнее, чем в стандартных моих местах прогулок. Но зато более реалистичный для многих вид. Урбанистичный и реалистичный. В целом, шум шумом, для скайпа, ватсапа, телеграма, наверное, пойдет. Видно будет, что кто-то, и видно будет более-менее очертания лица. Для чего-то более-менее серьезного, разумеется, нет. Для домашних съемок нет и всего остального. Опять же, в помещении может быть, но точно не в вечернее время. И вот он, вариант ультраэконома. Основная камера только 1080p 30 fps. Это максимум. Это прямо максимально непривычно, максимально нестандартно. И я надеялся на большее, думаю, как и вы. Но со стабом здесь все неплохо. Это раз-два. В отличие от старших собратьев, очень старших собратьев Xiaomi 12 и 12 Pro, про который я уже говорил, когда рассказывал о фронталке, это дело не запотевает. То есть здесь основная камера без проблем отрабатывает. Почему? Потому что нет стабилизатора, из-за которого, скорее всего, все это и происходит с запотеванием. Но это лирика. Если говорить не о лирике, снимает, пусть даже в минимальном разрешении, камера хорошо. Даже при съемке с одной руки. И если съемка с двух рук даже в движении, все прямо супер. X10 максимум увеличения у фото, у видео. Тоже X10, X6. Не тоже X10, а только X6. И мыло мыльное. Пиксель пиксельный. Вот так примерно все будет выглядеть. Для того, чтобы увидеть красивые картинки того, что может делать камера того же iPhone 13 Pro, Motorola X30 топов, или Pixel 6 Pro, или Huawei P50 Pro, можете сходить на мой лайв-канал. Я летал в Доминикану и снимал на каждый из этих смартфонов отдельные дни экскурсий. Вот там красиво, а это it's my life, как говорится, это моя жизнь, где я живу. И я думаю, что очень много людей, как минимум 120 тысяч человек, которые живут только в Мурино, живут примерно так же. Это не худший вид, в принципе, который я в Российской Федерации, где проживал, видел. Я скажу, даже это один из лучших. Поэтому чаще всего, наверное, придется использовать камеру именно в таких условиях. Вот так. В целом очень хорошо, не считая разрешения, которое здесь не изменится. Та-дам! Любимый тест для Redmi, фронталочка в переходе. Понятно, что 1080p 30 fps, но это не значит, что они не должны снимать, правильно? Вот вам без очков, без тональников и всего остального, с ужасным освещением, большим количеством людей и в движении примеры съемки
камеры. И, конечно же, никто никого не пропускает. Вот так при максимально активном возможном освещении. Желтый свет, теплый. Сейчас мы выходим в холодный, здесь все наладится. Видите, не наладилось, а должно было. Некомплиментарное видео, но хорошо характеризует камеру. Фонтанка, Аничков мост, вечер, и вот так примерно вы увидите все это через оптику данного смартфона вместе с Невским проспектом, к слову. Красиво, но не на этом смарте. Невский проспект, немного фронталки, и вот так примерно вы сможете себя снимать, если вдруг будете здесь путешествовать. В чем я, кстати, не сомневаюсь, потому что Петербург — это, наверное, одно из самых интересных мест, где в России стоит побывать, если вы не бывали. Особенно летом где-нибудь в Петергофе. Ну, а на Невском всегда. Или на Дунской. Любой поймет, кто был. Та же локация, только 1080p 30 fps. Вот он, Гостиный двор, вот он, Екатерининский сад, и вот он, Невский проспект. Елисейский магазин, универмаг. Сейчас ресторан-склад номер 5. Не знаю, насколько вы знаете Петербург. Там наш любимый театр. И в целом, если брать разрешение, если брать и смотреть все это дело на экране телефона, то все неплохо. Если смотреть не на экране телефона, а на компьютере, либо на мониторе, либо на телевизоре, то мало вас что будет радовать. Но я думаю, вы и так догадываетесь. Но в целом, если даже брать X, смотрим, нет, на часах не видно времени. X6 максимум. Разрешение маловато, конечно, для 22 года, да даже для 21-го. Немного Спаса на Крови, чтобы не скучно было. И немного Дворцовый, разумеется, Зимний дворец, Александрийская колонна и, да, елка. Куда без елки. Вот там, если вам видно, Исаакиевский собор. Ну, неплохо. Неплохо для такого печального разрешения. Немного примера съемки в метро. Минусы. Маленькое разрешение для съемки видео, результаты шима абсолютно не радуют. Нет модуля NFC, что является эпичным фейлом даже для телефона из лоукоста. Мы все это используем. Always on display на 10 секунд могли бы рано или поздно поменять, правда, несмотря на то, что это бюджетники. И также к минусам отнесу все-таки старый тип процессора. Это не космос, это не то, что мы ждали чего-то поинтереснее. С другой стороны, все зависит от цены. Цену можете посмотреть по ссылке в описании к видео, я уверен, на старте продаж, а именно сегодня, ценник будет такой приятный, что потом можно будет продавать данные смарты на Авито. В итоге резюмирую. И резюмировать я хотел бы без ложных иллюзий. Почему без ложных иллюзий? Я специально веду съемку против солнца с двух рук на этот же аппарат, в конце финализируя. Вы получите вот что-то такое. Понятно, что меня слышно, это хорошо. Он выглядит однозначно лучше, чем он стоит. Вне зависимости от того, что они покажут на старте продаж. Что будет потом, что будет в российском ритейле и все остальное, я умываю руки. Вот сегодня, 26 числа и 26.01.22, рекомендовать я его могу. Завтра неизвестно никому, что будет. Надеюсь, что они ценник сильно не поднимут. И в целом девайс не глючный. В отличие от Xiaomi 12 и 12 Pro и X12, их флагманов, у которых потеет камера. Здесь вы заметили, несмотря на то, что солнце бьет прямо в основную камеру, ничего не потеет. Поэтому подписываемся на канал с колоколом, обязательно участвуем в розыгрышах. В комментариях пишем, как вам этот девайс. Девайс сюда. Добра и удачи вам, дорогие друзья.